Внутренние конфликты в кей-поп-индустрии часто вспыхивают из-за мелочей, но то, что произошло во время лондонского стадионного концерта BTS, шокировало абсолютно всех. То, что начиналось как долгожданный праздник для десятков тысяч фанатов, обернулось громким международным скандалом, разделившим фандом на несколько воюющих лагерей. Главный макне группы Чонгук получил серьезную травму спины прямо во время живого выступления. Однако волна народного гнева обрушилась вовсе не на организаторов шоу или плотные графики артистов, а на старшего участника группы – Джина. В соцсетях развернулась настоящая травля, где Джина обвиняли в безответственности, халатности и чуть ли не в умышленном причинении вреда здоровью младшего мембера. Давайте детально восстановим хронологию тех дней, разберем абсурдные обвинения хейтеров и докопаемся до истинной, пугающей причины, почему тело золотого макне начало давать сбои. Чтобы понять масштаб трагедии, нужно вернуться в самое начало лондонских шоу. Это были аншлаговые дни, билеты на которые разлетелись за считанные минуты. Атмосфера в городе была накалена до предела, тысячи армий съехались со всей Европы, чтобы увидеть своих кумиров после долгого перерыва. В первый день концерта все шло идеально. Парни буквально светились от счастья, демонстрировали невероятную синергию и постоянно дурачились на сцене, радуя фанатов своими фирменными интерактивами. Именно в этот первый день произошел тот самый злополучный момент, который хейтеры позже используют как главное оружие. Во время исполнения одной из песен Джин и Чонгук начали в шутку соревноваться в выносливости, и в какой-то момент Джин с разбегу запрыгнул Чонгуку на спину. Для парней это абсолютно привычное поведение, они катают друг друга на закорках уже больше 10 лет, начиная с эпохи дебюта. Чонгук поймал старшего брата, пробежал с ним несколько метров, оба весело смеялись, а стадион буквально взрывался от умиления. Видео этого милого момента моментально разлетелось по фан-аккаунтам с подписями о крепкой мужской дружбе внутри группы. Наступает второй день концерта, и сценарий шоу резко меняется. Уже ближе к середине выступления самые внимательные фанаты начали замечать, что Чонгук двигается не так, как обычно. Его фирменная взрывная хореография стала более сдержанной, а в моменты резких переходов он на долю секунды замирал, едва заметно держась за область поясницы. Для человека с высоким болевым порогом, коим всегда являлся Чонгук, показать уязвимость на сцене – это крайняя степень дискомфорта. Тем не менее, он продолжал петь абсолютно вживую, без фонограммы, вытягивая сложнейшие вокальные партии и профессионально улыбаясь в камеры, направленные на него со всех сторон. Обычный зритель в зале даже не догадался бы, что в эти минуты артист переживает настоящий физический ад. Вся правда вскрылась только в самом конце шоу, во время традиционной финальной речи участников. Когда микрофон перешел к Чонгуку, он не стал скрывать очевидное и честно признался многотысячной толпе, что сильно повредил спину. Артист извинился перед фанатами за то, что, начиная с середины концерта, он просто не мог нормально концентрироваться на перформансе из-за дикой боли. Он рассказал, что во время танца так сильно хотел выложиться на 200%, что буквально почувствовал, как внутри его поясницы
страницы что-то с треском щелкнуло или повернулось не туда. Пытаясь разрядить внезапно повисшую тревожную тишину на стадионе, Чонгук в своей привычной манере отшутился, сказав, что в этом виноваты сами армии. Мол, фанаты дали ему слишком много энергии, заставили его прыгать выше головы и войти в такой кураж, что его собственное тело не выдержало давления. Конечно, он тут же рассмеялся и добавил, что это всего лишь шутка, пообещав сразу после концерта заняться лечением и реабилитацией. Но маховик фанатского гнева уже был запущен. Как только трансляция завершилась, в социальных сетях началась настоящая информационная война. Так называемые соло-сцены Чонгука, то есть фанаты, которые поддерживают исключительно его одного в отрыве от всей группы, начали судорожно искать виноватого в случившемся. Вместо того, чтобы проанализировать слова самого Макне о травме во время песни на второй день, они перевели фокус внимания на первый день концерта и тот самый невинный прыжок Джина на спину Чонгука. В сети начали появляться сотни постов с замедленными кадрами, где утверждалось, что Чонгук якобы тяжело поднимался после того, как Джин запрыгнул на него, и что именно этот инцидент заложил основу для будущей травмы. Градус неадекватности рос с каждой минутой. Джина обвиняли в эгоизме, называли его плохим Хёном, который завидует успеху младшего и пытается физически его покалечить. Антифанаты требовали от агентства Big Hit немедленно отстранить Джина от групповых интерактивов и заставить его принести публичные извинения. Под удар попали даже официальные аккаунты Джина, которые завалили гневными комментариями и требованиями держаться подальше от Чонгука. Ситуация накалилась до такой степени, что международные кей-поп-сообщества были вынуждены вмешаться, чтобы остановить этот абсурдный хейт, разрушающий репутацию фандома. Но какова же истинная, задокументированная причина того, что произошло со спиной Чонгука? Чтобы ответить на этот вопрос, достаточно внимательно изучить специфику работы главного танцора и вокалиста BTS, а также медицинские факты, о которых ранее упоминалось в документальных фильмах группы. Во-первых, Чонгук сам четко и недвусмысленно обозначил момент получения травмы. Это произошло на второй день, во время хореографии к одной из самых динамичных песен. На записи с дальних ракурсов видно, что во время одного из резких прыжков Чонгук совершил неудачное приземление, из-за чего его корпус резко наклонился вперед в несбалансированном положении, создав колоссальную скручивающую нагрузку на поясничный отдел позвоночника. Именно в этот момент произошел мышечный спазм или защемление нерва, которое артист описал как щелчок. Никакого отношения к дурачеству с Джином сутками ранее это не имело и иметь не могло, поскольку после первого дня Чонгук чувствовал себя прекрасно и отработал утренний саундчек второго дня без каких-либо жалоб. Во-вторых, проблемы со спиной у Чонгука носят хронический характер и длятся уже долгие годы. Нагрузки, которые испытывают участники BTS во время трехчасовых стадионных шоу, сопоставимы с нагрузками профессиональных спортсменов. Чонгук известен своим абсолютным, порой разрушительным перфекционизмом. Он физически не умеет танцевать вполсилы. Даже на репетициях, когда хореографы просят парней поберечь энергию, Макне выкладывается так, будто это его последнее выступление в жизни. Накопленная годами усталость, микротравмы мышц и постоянное перенапряжение рано или поздно должны были вылиться в подобный инцидент. К счастью, адекватная и большая часть фандома BTS проявила мудрость. Как только волна хейта в сторону Джина начала разрастаться, миллионы ARMY запустили масштабную волну поддержки. В мировые тренды вышли хэштеги с пожеланиями выздоровления Чонгуку и посты, доказывающие абсурдность обвинений против Джина. Сами участники группы не раз доказывали, что они являются друг для друга самой близкой семьей, и любые попытки фанатов рассорить их внутри сети разбиваются о реальную многолетнюю преданность парней друг другу. Эта ситуация стала очередным напоминанием о том, как высока цена мировой славы и как важно фанатам оставаться людьми, не превращая заботу об одном артисте в слепую ненависть к другому. Очевидно, что подобные инциденты подсвечивают еще одну важную проблему современной индустрии – феномен токсичного фанатства, когда слепая привязанность к одному участнику ослепляет людей и заставляет их видеть врагов среди самых близких друзей артиста. За кулисами кей-поп всегда скрывается титанический труд, и когда тело дает сбой, это результат многолетней работы на износ, а не следствие дружеской шутки на сцене.
Чонгук не раз доказывал свою феноменальную выносливость, преодолевая травмы ног, истощение и мышечные спазмы ради того, чтобы шоу продолжалось. Джин, в свою очередь, всегда оставался тем самым надежным старшим братом, который умеет вовремя поддержать и разрядить обстановку, когда напряжение за кулисами доходит до пика. Их связь крепла годами совместной жизни в общежитии, через общие трудности, взлеты и падения, которые обычный фанат со стороны просто не в силах осмыслить. Нападки на Джина лишь подчеркнули, насколько оторванными от реальности могут быть теории заговора в социальных сетях. Вместо того, чтобы сеять раскол, фандому следовало бы сосредоточиться на здоровье Макне и дать ему время на полноценное восстановление, ведь сцена требует огромных ресурсов. Настоящая преданность фанатов измеряется не поиском виноватых, а способностью уважать личные границы артистов и их внутренние взаимоотношения. Чонгук и Джин преодолели этот медийный шторм так же, как преодолевали сотни других до этого, оставшись монолитной частью единой команды. Индустрия продолжает двигаться вперед с безумной скоростью, но человеческий фактор всегда остается главным, напоминая нам, что за идеальными картинками на экранах стоят живые люди со своими физическими лимитами. История лондонского концерта навсегда останется в памяти фандома как пример невероятного профессионализма Чонгука, который отдал сцене всего себя, и как важный урок для всех, кто забывает о границах между сценическим шоу и реальной жизнью. Если вы хотите развить эту тему дальше, дайте знать. My bad. It's hurt. 네, 허리를 무대하다가 방금 좀 다치게 돼서. So I hurt my back a little bit when I was performing earlier. 네, 그래서 좀 그 파이어 때부터 좀 집중을 못했는데 죄송합니다. So from Fire onwards, I couldn't concentrate a lot, so I apologize for that. 진짜 거짓말이 아니라 공연이 너무 재밌어가지고 오늘 한번 부셔보자 하고 막 하다가 갑자기 뭔가 잘못했음을 느꼈습니다. So the performance was so fun. I was so trying my hard. So I was going this and that, and I heard something in my back, and I was like, ah. 그러니까 여러분 책임도 있는 거예요. 여러분이 너무 재밌게 놀아줘서 그런 거 아니에요? So you guys have a fault in it. It's your fault. My back is like this. 네, 장난이고 just kidding, just kidding. 일단 최대한 관리 잘해가지고 여러분들 앞에 또 건강한 모습으로 나타날 수 있기를 하루빨리 저도 기다리겠고 오늘 또 역시나 공연 너무 즐거웠어. 너무 행복했고 잘 이렇게 즐겨주셔서 너무 감사드립니다. So I'll try to take care of my back well for you guys. And today's performance has been so great. I've been so happy. Thank you so much, guys. Lovely. Bye bye. My bad. It's hurt. 네, 허리를 무대하다가 방금 좀 다치게 돼서. 그래서 좀 그 파이어 때부터 좀 집중을 못했는데 죄송합니다. 진짜 거짓말이 아니라 공연이 너무 재밌어가지고 오늘 한번 부셔보자 하고 막 하다가 갑자기 뭔가 잘못했음을 느꼈습니다. 그러니까 여러분 책임도 있는 거예요. 여러분이 너무 재밌게 놀아줘서 그런 거 아니에요? 네, 장난이고 just kidding, just kidding.